Что случилось? Да меня заминировали. Если палка разомкнется, я взлечу на воздух. Yeah, boy. Это жестко было. Ни хрена. Я не смотрел, какая там. Обосрался. Я это заснял, парни! Я молодец! Вот вчера я вышел, поехал на рынок, знакомый, Борис. Поехали в город по телкам. Уезжаем, хоть тут какой-то на меринке едет, ему лоб в лоб, только вот эти лопатые фарки, тип. И ему, ну, ребят, серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил? Не верил, нет? Не мог. Ты чё базаришь? Тысяч, ну, уехали, короче. Дубль 2. Заводь. Да. Аккумулятор треск. Отпинаю и выбрось. Поедем. Сейчас ведем. Юрий Гагарин стал первым космонавтом планеты. 12 апреля 1961 года началась новая эпоха в жизни людей. Эпоха полетов в космос. И имя Гагарина неразрывно связано с именем Королева. Кедр, я Заря-1. Как слышите меня? Буду вам транслировать команды. Прием. Заря-1, я Кедр. Вас понял. Занимал исходное положение, занял, поэтому несколько задержал с ответом. Прием. Кедр, я Заря-1. Зажигание. Понял, дается зажигание. Желаю вам доброго полета. На, серьезно. Ты не верил? Не верил, нет? Не молю. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador. En las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. Había subido la marea y encontré una paella. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada metida entre las piedras de Chipiona, del faro. Paellera. ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Jesús! ¡Hay que hacerlo ahora! Con los 2 sacos de arroz.
no veas, para Sevilla. Y al último que cuando ya salió la bien de regla, estamos llorando los dos. Me cobró el tío la... Me cobró a 500 metros. Me mandó por la noche, había bajado más el agua y por la mañana había subido. Cualquiera estaba donde está la paellera, ¿sabes? A lo mejor está en el barco ese del petróleo. En el Prestige. En el Petriense. Ой. Пацаны! Он весит 350 без люльки. Да, где тут тормоз-то хоть? Вот, ручной, вот этот, ножной, вот. Блин, тут еще кучка. Тормози,